улице. На улице минус 15, 11 минут тут греется. Догрелась до такой температуры. Включаем печку на 16 градусах. Охлаждаем двигатель. Температура упала до 8 градусов. Значит, дальше процесс какой? Вообще, обычно, если температура на улице до минус 10 градусов, пробивается не за 10 минут, где-то минут за 5. Вот. Дальше сейчас температура достигнет 60 градусов, прибавляю обогрев побольше. У кого греется быстрее машина?